Девочки, всем привет! Вы на канале Таро Клуб Марго. Коротенький раскладик сегодня. Стучит, гремит. Итак, что стучит? Ну, две сразу, да. Семерка мечей вам стучит, девчонки. Ну, я думаю, что здесь про обман. Здесь, скорее всего, у мужчины есть приключения на стороне. И я думаю, что это скоро узнается вами. Вы об этом узнаете. Что вам гремит? Скованы по рукам и ногам, девочки, и узнаете, да, и вот рады будете все бросить и уйти, и закончить, и завершить, да, вот все вот, все эти змеиные поступки его, да. Ну, у многих тут дети, многих сдержат дети, а у кого-то это просто прошлое с мужчиной, да, которая еще не забыта, и которая вот, ну и вообще... Желание доказать ему, что вы ничем не хуже там той другой, да, и оставить его возле себя любой ценой, быть может. Начать сначала. Дверь откроет. Так, ну тут смотрите, какая история. Если вы не хотите войны и все это узнаете, если мужчина знать не будет о том, что вы знаете, а вы захотите сохранить эти отношения, в принципе, здесь есть такой шанс. В таком случае вы остаетесь победительницей, потому что вы закусили губу, да, молча, может быть, до крови, промолчали, сохранили отношения, взаимоотношения. Для себя лично вы решили, что ладно, попробуем с чистого листа, я сейчас буду вести себя как-то иначе. Вот, то есть сначала ситуация подвешена, да, то есть вы не знаете, говорить с ним об этом или нет. Но это в том случае, если только вы делаете вид, что вы ничего не знаете. Ну, естественно, с мечтами о том, что он прекратит все походы куда-то, поскольку вы здесь решили себя вести иначе и начать с чистого листа. Ради стабильности, да, буду молчать, догадываюсь, точно знаю, вчера видела, прислали фото там, да, вот его, допустим, какой-то тайной жизни, но вы здесь промолчали, допустим, да. Итак, у нас стучит, гремит, дверь откроет, и сердце успокоит вам, что... Вот как ни странно, то, что вы будете сидеть опять, да, вот, и не так уж к нему относиться замечательно, да, зная вот это все. Ну, как ни странно, сердце успокоит он же сам вам, ваш король, тем, что сохранится семья. Но вы уже здесь остаетесь в ожиданиях очередной подлости, да, от него. Вы императрица. Ну, вы с той надеждой, что хотя бы, поскольку вы себя будете, вот решили здесь, будете вести по-другому, да, то вам теперь кажется, что он долго никуда не пойдет, потому что вот, ну, вы как-то поменяетесь, себя поменять решите. Может быть, если вы не решались родить ребенка, значит, вот родить ему этого ребенка, да, или еще как-то, если вы посвящали все время детям, значит, больше внимания уделять мужчине. То есть, ну, вы что-то в себе решили поменять здесь, допустим, да, вот это и успокоит вам сердце, потому что, но он остается при вас. Но опять же, смотрите, шестерка пентаклей, да, вот просто не могу не показать вам эту карту, девчонки, потому что, смотрите,
Вот она женщина, она готова помогать. И здесь вот она дает какую-то помощь девушке, да, девушка действительно нуждается в помощи. Но вот с этой стороны стоит молодой человек. Он тоже протянул руку за помощью. Но сзади в другой руке у него игральные кубики. То есть то, что она ему даст, он сейчас пойдет и профукает. Так вот это о чем? О том, что, ну, может быть, самой себе вы окажете вот этим самым медвежью услугу. Потому что вот эти вот ваши надежды, что он больше никуда не пойдет, ну, девочки, тут процентов у 5, быть может, оправдаются, что он не пойдет. Хотя бы долго не пойдет, да? То здесь вы решили что-то поменять в себе. Смотрите, здесь по умолчанию, здесь даже многие не скажут ему о том, что в курсе уже его там похождений. Просто решите поменять прическу, внешний вид, какие-то, может быть, привычки там, сократить время на себя и на детей, добавить его для мужа и так далее и тому подобное. Перестать ругаться с его мамой, в конце концов, там. Ну, девочки, тут у каждой свое, да, будет. То есть вы решите на какие-то уступки там или на какие-то жертвы ради него пойти. Тем самым, да, он остается при вас, он остается в семье. Но вы-то остаетесь вот в ожиданиях, понимаете, в тягостных таких. Пойдет еще, не пойдет. Надолго его хватит, ненадолго. Сумею я его удержать здесь? Не сумею. Ну, хотя бы подольше, пусть никуда не ходит, не таскается. То есть получается, что ну, вы даете ему опять возможность обманывать вас. И вместо того, чтобы тем же детям еще больше, допустим, времени уделять, да, там, может, своим родителям, может, не совсем здоровым, самой себе, во-первых, да, еще. Вот. Вы опять же вот собираетесь еще вот дораствориться в мужчине. Ну, как ни странно, вам это сердце успокаивает, девочки. Потому что вот понимание того, что он вам не верен, допустим, да, это только вот постучало к вам, да. И уже здесь гремит то, что вы себя сковываете вот этим всем. То, что вас сдерживает, вот это прошлое, то, что вы соглашаетесь на то, что будет у вашего мужчины еще один стул, другие отношения, да, начать с ним все сначала. Это прям вот гремит. Что дверь откроет? Вот видите, вы хотите дальше продолжать с ним быть в стабильных отношениях. Вот такая у вас мечта. Начать все с нуля, поменять себя. Не поговорить с мужчиной, да. Может быть, кому-то это покажется и мудрым, да, вот не затеивать разборок, а как бы даже раньше бытовало такое мнение, что умная женщина, она не будет устраивать истерик, она закроет глаза на это, на все, и все будет тихо, мирно дальше. Но вы же с этим жить будете, девочки. Это же вас будет вот как червяк изнутри жрать, жрать и жрать, понимаете, о чем я говорю? Да, с виду будет все как будто нормально. Вы там на какие-то жертвы пошли, себя поменяли, вы отщипнули время там у родителей, детей, у себя. Еще больше ему стали посвящать. Сохранили, конечно, видимость семьи. Ну вот она, ваша 4 кубков. Вам-то каково при этом? Знать, что вы делите этого мужчину еще с кем-то. Ну, здесь, видите, настрой на долгие годы. Ну, вот так вот как-то. А мужчина просто пользуется. Он с удовольствием берет всю предлагаемую вами помощь и ваше умолчание в том числе. То есть вы замолчали, там, умолчали эту проблему, и он это схавал. Как так и надо, понимаете? Вы же для него живете, в конце-то концов. А он для себя. Так что вот. То есть вы, чтобы сохранить вот эту 10 пентаклей, ну, конечно, причины у всех разные. Не уступить сопернице, не потерять в материалке, чтобы у детей был отец, статус, опять же, да, вот у кого что. Ну, то есть здесь вы готовы молчать, делать вид, что ничего не происходит. Мне вот интересно просто, а что дальше будет? Вот этот рыцарь Пентаклей, вот на которого вы рассчитываете, вот долгое затишье там в его гулянках, допустим, да, или вот, может быть, вы считаете, что он один раз оступился и все, и больше не пойдет. И с замиранием сердца будете теперь за каждым его шагом вот смотреть, да. Ага, он сегодня там в туалет с телефоном пошел. А вчера, когда вы уже уснули, он там под одеялом что-то в телефоне тоже копался.
позавчера он вообще ушел на диван спать. А 2 недели назад он пришел очень поздно. То есть все это вы будете теперь вот подмечать. Ну, мне просто вот хочется посмотреть, это надолго. Или на совсем я хотела посмотреть. Нет, это на паузу. Может быть, ваши какие-то перемены во внешности. Я такие примеры тоже видела и знаю, да, когда женщина, допустим, поменяла стрижку, прическу, там, схуднула, да, все такое. Да, на какое-то время муж переключился обратно на нее. Но потом себя-то куда денешь? Ну, походила месяц, да. Такая я новая. Походила месяц. Ну, и прежняя это все равно вылезет. Ну, вот оно, будущее ваше, девочки. Споры, скандалы, выяснялки какие-то, да, здесь все равно они впереди, девочки. Они все равно, вот все вылезет. Все вылезет. Все равно вот ваше недовольство, ваши ревности, ваши подозрения, оно все равно все вылезет. Вот она, двойка мечей перед вами впереди. И дальше вы за то, чтобы сохранить семью, он за то, чтобы быть королем кубков. То есть пребывайте далее в кубковых энергиях, получать где-то ходить удовольствие. Смотрите, тут какой сидит. Жрет, пьет, весь счастливый и довольный. Ему бы хотелось, чтобы везде, куда бы он ни пришел, такое же точно было торжество всегда. Кстати, короли кубков умеют так организовать свои отношения с любыми женщинами, что их везде ждут в любое время дня и ночи. И действительно там торопятся накрыть стол и повкуснее, и получше. А дальше то же самое, девочки. Для того, чтобы была у вас команда, хотя бы видимость этой команды, да, чтобы был шанс показать всем, что все-таки есть семья, чтобы это все не развалилось. Девочки, вы проглатывать будете дальше, а дальше он будет наглеть, вы будете проглатывать все обиды, которые он вам нанесет, принесет, доставит. Ну вот как-то так. Чего вы добьетесь? У меня вот вопрос такой. Чего вы добьетесь, там, переменив себя, да, ненадолго, там, ну, чтобы больше ему понравиться, как-то там обратить его внимание на себя, чтобы перестал куда-то еще там заглядываться. Ну, что вы этим добьетесь, допустим? Мы уже посмотрели, что это будет ненадолго, да. Да точно так же, ну, отодвинете вы его там ненадолго, да, временно отодвинете вы его от новых приключений. Потому что, видите, вот, смотрите, там на стене следы от пентаклей. Что делает? Что там делает у нас? Ну, тут непонятно, мужчина, женщина. Ну, неважно, да, кто там персонаж на карте. То есть, смотрите, ну, перепрячете вы подальше там от входа эти пентакли. Ну и только-то. Отодвинете, да, скажем так, момент. Ну, вот такой у нас расклад опять получился. Прям не могу сказать, что развеселый. Ну, а вообще, по большому-то счету, девочки, кто нам виноват с вами? Да никто, мы сами. Мы же сами свою жизнь кроем, мы сами ее шьем. Каждый день стежок за стежком. Вот накроили, а теперь сидим, шьем. Мало того, что мы шьем, оно рвется, так мы потом это еще зашиваем, штопаем. Ну, все это, вот, говоря метафорическим языком, да. Оно вроде и чистенько, оно вроде и крепконько, да, еще. Хоть и залатанное. Вот так вот мы и живем. Подлатали и вперед. Может, это уже устарело все, девочки.
ходить в заштопанном, жить в заштопанном. Все, девочки, всем пока. До новых видео.